Всем доброго дня суток, с вами Эльвира из Америки. Жапта порулиже, пагалами Юлташлап, Тиндандана, Эльвира, Америка Гыч. Наш выходной проходил в городе Флагстаф, штат Аризона. Этот город находится в 1,5 часов езды от Гранд Каньон, Большой каньон. Гранд Каньон – это национальный парк Соединенных Штатов Америки. И мы отправились на машине туда. Природа штата Аризона по-своему очаровывала нас. По пути в Гранд Каньон мы остановились на остановке, где привлекли наше внимание железные статуи и классические античные автомобили разных годов. Попав в такую атмосферу, вы хотя бы мысленно сможете вернуться назад во времени, лет так на 50. Мы были на машине, поэтому за посещение парка мы заплатили $35. Ежегодно Большой каньон посещает более 6 миллионов человек. И среди туристов пользуется популярностью сплав по реке Колорадо на надувных платах и спуск в каньон на мулах. Гранд Каньон, или же Большой каньон, это один из глубочайших каньонов в мире и находится на плато Колорадо, штат Аризона, Соединенные Штаты Америки. На территории резервации индейцев племен Навахо, Валапай и Хавасупай. Через каньон протекает река Колорадо. Длина этого каньона 446 километров, ширина колеблется от 6 километров до 29 километров. Максимальная же глубина доходит почти до 2 километров. И надо сказать, что с 1979 года этот парк Большой каньон, входит в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Гранд Каньон, или же Большой каньон, вы можете посетить на поезде, на специальном поезде, который вас привезет сюда, в этот парк, и также увезет обратно. Здесь успешно ведутся археологические работы, в процессе которых обнаруживается немало уникальных артефактов. Парк разделен природным барьером, созданным рекой Колорадо на две зоны – южную – South Rim и северную – North Rim. Первая более посещаемая, потому что созданы благоприятные условия. Гранд Каньон открыт для всех. Гостям предлагают широкий выбор путешествий пешком по тропам, на автотранспорте, на борту вертолета или легкомоторного самолета, или на автобусе. Растительность национального парка достаточно скудна. В его пределах наблюдается высотная зональность с размытыми границами.
Здесь растет пихта, желтая сосна, ель. Всего насчитывается 5 климатических поясов. Известные жители Гранд-Каньона являются калифорнийские кондоры, белки, бурундуки, кошачьи еноты, скунсы и олени. Из хищных встречаются горные львы и рыси, из пресмыкающих ящерицы и змеи. В парке есть зоны для ночевок, в том числе кемпинги, коттеджные и палаточные городки. Есть магазины, где вы всегда сможете купить сувениры, продовольствие, и также есть общественные туалеты. Основной достопримечательностью парка являются фантастические природные рельефы, прорезанные за десятки миллионов лет рекой, оточенные ветром, оползнями и дождем. Разноцветные слои горных пород, образующие массивы необычных форм и размеров, поражают каждого, оставляя в памяти неизгладимые впечатления. День заканчивался, и таким образом заканчивалось и наше путешествие в этот уникальный парк Гранд Каньон, или же Большой каньон, который находится в штате Аризона, Соединенных Штатах Америки. Дорогие друзья, огромнейшее вам спасибо за то, что вы вместе со мной смотрели это видео. И кто еще не подписался на мой канал, подписывайтесь, ставьте лайки и распространяйте мое видео. Моткошет кугутао моен видео ончмаланда. Киша возалта ногл моен каналышке возалца, и ты уже дашуку онгай видео умбакжат. Куда за комментом, лайком шандаш и дамонда. Тендан Данилиен Эльвира Америковича. С вами была Эльвира из Америки, а мы возвращаемся обратно в город Флагстав и желаем вам всего самого доброго. До следующих раз.